Всем привет! Вы на канале Диана Малина. И сегодня я груднячок. Ха, да, уже вот моя мама, а вот это моя бабушка. Так это значит вот... Э, стоп. И это моя подруги моей и какой-то мужик. Вот, мужик какой-то. Э, вот. И она мне пишет, девочки, быстро в спальню. Короче, мы сейчас придем. И э, моя мама мне сказала, как бы, ну вот, то есть, э, э, вот. То есть, ну, чтобы я сменила прическу. И она мне вообще сначала хотела предложить на ну, вот эту вот причесочку. Сейчас вам покажу. Прически. Простите, что вот в такую вот прическу, но нам не видно, что уже не идет и вообще не идет. Вот. И <laughs> что я хочу сказать. Э -э я, я сначала ту купила. Э -э и потом вот эту. Ну, то есть она меня просила, чтобы я ее сделала. И потом я ей маме... Ну, вот маме. Ну, вот опасно и сказала то есть я ей сказала, можно оставить эту, и она мне сказала, ладно. Ну, то есть я не хочу позориться, и вот. Вот. И вот, то есть у меня что осталось? Три золота, и я на 16 уровне. Простите за плохое... Такое вот, как бы... Ну, вам сказать ну в общем мы сейчас пойдем в комнату и будем проводить типа такое вот совещание ну типа я не знаю даже просто взяла телефон я снимаю на телефон а, и на и начала снимать то есть вот она мне пишет ольга Дианочка, за мной так моя комната идем и как бы вот мы находимся. Ну короче, я сделаю так. Телепортация. Тогда, Та да. Она не здесь. В общем, мы сейчас сделаем так. То есть вот где. Вот Доминика. И что она тут делает? Ага. А это чья комната? Ну, маме, конечно же. Э, да, блин, да ты че? Ну простите. Блин, просто меня бесит, когда люди убегают. Ну наконец-то. Я сейчас ей напишу не плачь. Вообще, я не знаю. Вот эта вот девочка, моя подруга, сестра, блин, знает, что я снимаю видео. И... Не знаю почему. В общем, я сейчас лягу просто здесь и буду вам писать. Ну, я даже не знаю, зачем я сняла это видео. Может быть, его выложу, может быть, не выложу. Не знаю. В общем, пишите в комментариях, что мне снять. Это, это еще не конец это не конец просто мне у у не, нечего снимать такого интересного как бы вот и я сейчас напишу передайте привет моему каналу вот вот то есть сейчас вот я то есть передайте привет привет моему каналу может они переда передадут может и не передадут но я не знаю и тогда никто ничего не передает, да. И это еще не конец, пока у меня есть время. Пишите в комментариях, что мне снять. Может быть какой-нибудь фильм, может быть, ой, простите, может быть тег, ой, куда она пропала, тег, ой, я одна, ну, в общем, может быть тег, не знаю что еще, ну, что-нибудь, ой, ну какая же я красотулька, ой, простите. Может быть, вопрос-ответ, но ну, вызов принят в аватарии. Ну, в общем, я не знаю, что снять такое. Ой, она пришла. Ну, ничего себе. И я сейчас тут молчу, а аватарка... Ну, то есть... То есть вот у меня опасная мама. Это тоже мама. Ой, мама пришла. Вот моя мама опасная. Вот, вот это вот у меня мамочка, она красивая, да, очень красивая, очень. И да, вот это вот Саша, она бывшая мама, вообще, короче, не заходит, я ее удалю. Ой, сейчас она мне что-то, в общем, напишет. Что она нам пишет? Да, ой, простите. Так, доченька, у мамы работа очень опасная, и я вернусь-вернусь. Не бойся. Мне? Так, в том Я ничего не поняла. Вот напишу и в том. Нужно улететь, но тебя взять не могу. Там опасно. А с кем я буду сидеть? Ну, в смысле... Ой, что я... Блин! Ой. То есть у я... плохо Такая да, вот я. А что снять? Я пока... Ну, то есть я вот взяла просто напросто телефон и начала снимать. Да. А я много раз уже снимала и мне не получалось все снять. Ты рада, что меня не будет? Эх. Вот, то есть... Я даже плакать сейчас буду. <laughs> и да, я даже озвучала роли, вот. Вот это вот у меня раньше было прическа, угу, красавица. Вот, то есть я не хочу плакать. И, то есть, блин, на чем я вообще остановилась? Она мне написала, но вот я делала на стоп, когда типа уже прошло три месяца, и я... Нормально. М -м -м, так, блин, что я ничего не пишу. Ой, ну, хорошо. Хорошо. Ну, это видео подходит к концу. Ставьте пальчики вверх, подписывайтесь на мой канал. И да, еще пишите идеи, как, что можно снять про аватарию. Я не знаю, может, какие-нибудь фильмы, мелодрамы. И вот моя мама там еще И, Всем пока. Пока-пока. Все, целую. Да. Сейчас, типа, нужно с кем-то, да, поцеловаться. Ну, конечно, типа, с камерой, да. Она мне написала. Короче, дочка солнышко мое. Всем пока. Подписывайтесь на мой канал. И пишите идеи, что мне снять.